Всем привет! Сегодня мы снова займемся ремонтом. На повестке дня, значит, вот такая лампа люминесцентная. Значит, производство. Произведена, значит, навигатор. Называется она NEL B2, 21 Вт, длина ее 90 сантиметров. Значит, неисправность заключается в том, что лампа вообще не включается, не светит. Значит, сама лампа здесь стоит новая, уже купили другую. Ну, как бы думали, что проблема в самой лампе, но скорее всего дело не в ней. Это мы, конечно, сейчас проверим, но скорее всего дело в самой схеме. Было несколько светильников у меня, несколько штук, 5, наверное. Вот один даже такой вот у меня есть. Но это производитель Ферон. 20-ваттная лампочка, она чуть поменьше, длина. Но, скорее всего, проблема в балластнике здесь будет. Обычно в большинстве случаев пробивает транзисторы. 2 штуки там стоят мощных транзисторов высоковольтные. В большинстве случаев. Вообще там несколько бывает неисправностей в таких лампах, типовые, так сказать. Ну, обычно, то есть бывает, что сдувается или высыхает входной электролитический конденсатор в фильтре, стоит там на несколько микрофарад. При этом лампа-то может и работать, ну, немножко яркость у нее упадет, и будет слышна схема, ну, треск, так сказать, гудение лампы, потому что фильтрации уже как бы нету. Ну, на втором месте самый распространенный, скорее всего, это будет пробой транзисторов и сгорание резисторов в обвязке этих транзисторов, корректирующих, так сказать. Также довольно-таки часто пробивает высоковольтный конденсатор, который стоит параллельно накалом, катодом. Китайцы экономят, ставят на 600 вольт, хотя он должен не меньше киловольта там стоять. И очень довольно-таки часто тоже пробивает на пробой. Ну, также пробивает диодный мост. Ну, там и сопутствующие также предохранители, либо резисторы, если его нету, входные уже. Дорожки отгорают, ну и так далее. Это уже как бы вторичные. Но в большинстве случаев все-таки это транзисторы. Давайте мы сейчас, наверное, проверим лампу первым делом. То есть, ну, прозвонить ее катодой просто с двух сторон и все. То есть, как бы, прежде чем разбирать нам сам светильник, надо проверить лампу. Здесь вот также есть выключатель вот такой вот. Но я думаю, дело не в нем будет все-таки, а скорее всего в самой схеме. Так что давайте мы проверим лампу, прежде чем, как говорится, разбирать все это дело. Так как лампа новая, в принципе, сопротивление нам вообще не важно. Нам просто убедиться в том, что на катоды имеют целостность, так, не в обрыве они. То есть мы просто воспользуемся цешкой. И вот мы видим, да, по прибору. То есть этот катод целый, ну и, соответственно, другой также промеряем. Вот он тоже целый. Соответственно, как и сказали, лампа целая, она новая. Поэтому она такая лампа здесь, но она не видно, да? 21 Вт, 6500 кельвинов. Ну ладно, давайте разбирать. Значит, чтобы разобрать, нам нужно вот эти вот защелки отщелкнуть с боков. Вот они находятся здесь. Ну и балластник, так сказать. Ну и там, возможно, край придется распаивать. И потом еще китайцы все это дело приклеивают. То есть у нас может получиться вот так вот. То есть они вот защелки-то есть.
Вот они защелки, видите, да? Но так как сажают на клей, вот он клей, защелки-то мы откроем, но возможно, если это приклеили китайцы, то все отломится. То есть к этому нужно быть готовым, так как все-таки считается, такие светильники одноразовые, так сказать. Но посмотрим. То есть вот на этой лампе они отломились, скажем так. Посмотрим, как на этой будет все у нас. Потому что вот если вот так вот ее пошатать, она шатается. То есть будем надеяться, что он не приклеен. Так что давайте разберем и посмотрим, что мы имеем внутри. Значит, в процессе разборки могут возникнуть некоторые сложности. Так, в общем, здесь, значит, клей вот немножко был, но не так сильно, даже практически ничего не обломилось. Здесь немножко трещина. С другой стороны тоже клей есть, но немного. То есть нам это сегодня на руку. Значит, дальше мы как разбирать будем? Вот нам, чтобы все не распаивать, я тумблер также извлек оттуда, его прозвонил. Сейчас он целый, то есть он работает все. Дальше у нас, значит, с одной стороны питание, куда включается шнур. То есть вот он шнур, вот сюда он вставляется. Мы эту часть не будем распаивать, потому что нам проверять будет неудобно. А вот с другой стороны имеется такая заглушка. И, как бы сказать-то, имеется такая мама. То есть с этой стороны папа у нас, под шнур. Вот она. С этой стороны мама, это для соединения светильников в одну цепь, без, как сказать, чтобы экономить провод. То есть у нас получается вот сюда питание приходит, и это же питание, оно вот здесь находится. То есть шлейфом соединение сделано. То есть производитель специально так делает, чтобы соединить светильники в одну цепь, так сказать. Поэтому мы что сделаем? То есть вот эта часть лампы, куда вставляется, мы ее просто вытаскиваем. Она вот вытаскивается, видите, вот два штыречка. Она в корпусе крепится, то есть она была вот так вот. Я ее вытащил, она сюда легко пролезет. А вот эту часть снимаем вот эти вот кембрики и отпаиваем. Ну и, соответственно, изолировать не забываем, чтобы не замкнуть нам потом, когда питание будем продавать с этой стороны. То есть, если мы с этой стороны отпаяем, то же самое можно это сделать с этой стороны. Нам будет неудобно проверять лампу. То есть, нам желательно разобрать это именно где-то заглушка. То есть, отпаяем вот эти проводки, уберем колодку, и балластник, он выйдет в эту сторону. И также отпаяем резистор, вот этот переключатель, и замкнем эти проводки вместе, чтобы цепь была замкнута. Ну, собственно, давайте этим и займемся. Сейчас у меня паяльничек нагреется, и мы отпаяем вот эти вот и извлекем. Так, значит, вот отпаял я эту часть. Значит, кончики замотал изолентой, чтобы не замкнуть их. И отпаял переключатель вот этот. И концы, соответственно, спаял вместе и тоже изолентой замотал. То есть у нас вот так получилось, вот такой балластник. Значит, так, схем, в принципе, и в интернете много можно найти. Тут когда-то я и сам срисовывал такая вот. Здесь вот, возможно, я ошибся, но вроде как бы не должен ошибиться. То есть кому? Это тоже с такой же лампой, с подобной. И также в интернете можно найти, типа, скажем, вот такая вот схема вот есть. Так вот. То есть кому надо, ставьте на паузу, там можно посмотреть. Ну и, собственно, опираясь на схему, да можно и тут и без схемы, собственно, что здесь это. Значит, первым делом, когда мы вот это все извлекли, смотрим снаружи, смотрим дорожки, вот здесь дорожки все целые. Но вот сразу, здесь камера, наверное, маленько света не хватает, но в общем вот я, вот этот резистор, он здесь, не знаю, не обозначен, либо под резистором порядковый номер, ну вот видно на нем точка черная стоит, то есть это соответственно сгоревший этот резистор.
И причем на будущее хочу сразу сказать, то есть когда будем проверять резисторы, мы обязательно их будем, то есть пробивает транзистор, либо этот, либо вместе, и сгорают резисторы. Обычно даже не один, а 2 или 3. И причем они могут как бы не полностью отгореть, они омные, там, на 9 Ом, там, 40 Ом, то есть такие вот до 100 Ом. И когда он сгорает, он как бы звониться будет. То есть если использовать вот такой вот прибор, мы ошибемся. То есть для прозвонки резисторов нужно использовать обязательно вот такой мультиметр, чтобы нам точно померить. И обязательно его выпаиваем. То есть одну ножку выпаиваем и промеряем именно омметром. То есть именно точное нам сопротивление нужно. Потому что вот он, в нем точка есть, он как бы сгоревший, но сопротивление у него может слегка быть больше. То есть он, скажем, был там 2 Ом, а станет там 40, 50, там 100 Ом, либо чуть больше, там может быть и килоом. То есть как бы нам, если вот таким прибором мерить, простой цешкой, он покажет как будто целый, мы ошибемся. То есть для прозвонки резисторов будем использовать обязательно мультиметр. И вообще начинаем, значит, вот этот предохранитель. Его бывает, ну здесь стоит предохранитель, но бывает его не ставят, а ставят резистор. Такой омный резистор, то есть прозваниваем обязательно его. Обязательно выпаиваем транзисторы, то есть нам утечка, даже если так как оно греется, радиаторы, видите, не используются, они обязательно греются, у них течка, ток утечки может быть. То есть нам обязательно нужно их выпаять и опять же мультиметром в обратную проводимость промерить, чтобы не было тока утечки. Даже если он целый, он может показать ток утечки. Ну и также можно коэффициент передачи померить. Ну, в принципе, достаточно ток утечки, если у нее есть, обязательно под замену. Но, скорее всего, они даже пробитые будут. То есть сейчас мы проверяем предохранитель, то есть это входная цепь. Вот самый конденсатор, который вот он на схеме, здесь вот он обозначен, вот он C5. Так, вот C5, вот этот конденсатор. Вот его ставят, его очень часто тоже пробивает, его обязательно нужно проверить на пробой. То есть вот он C5, вот этот вот конденсатор. Но это мы потом проверим. То есть проверяем первым делом предохранитель, диодный мост. Конденсатор можно также проверить, не потерял ли он емкость. То есть, ну, все диоды мы обязательно проверяем. Проверяем транзисторы. Ну и транзисторы, если пробиты, обязательно проверяем вот эти резисторы. Вот эти вот 6 штук. Обязательно. То есть с этой стороны деталей никаких нету. Ну и дальше уже по ходу пьесы будет видно, что нам делать. То есть обязательно начнем с предохранителя и так далее. Так что давайте приступим. Так, значит, выпаял я транзисторы, конденсатор электролитический. Ну и давайте проверять начнем. Значит, пока проверяем омметром. Здесь, собственно, сразу предохранитель. То есть вот мы видим, что он целый. Ну и диоды, выпаивать мы их не будем. Прям так. То есть выпаиваем, когда что-то там у нас как бы не устраивает. То есть меряем так, потом меняем щупы и меряем обратно. То есть вот он. Пробоя нету. Сопротивление он показывает нормально. Ну и, собственно, мы все их так проверим. Все диоды. Ну и вот они, транзисторы. Значит, стоят транзисторы. Так, ну тут, наверное, сильно мы не видим. В общем, транзисторы стоят 13003, 13003 S. 1,5 амперные, насколько я помню. Такие вот 13003 NPN. И давайте их прозвоним. Так, у него, значит, база у него вот здесь находится слева, если вот так положить. То есть вот мы видим полный пробой. Причем по всем переходам. И по коллектору-эмиттеру, и по базе. В общем, все оба перехода пробиты накратко. На втором транзисторе мы также это видим. Полный пробой. Ну, собственно, если транзисторы пробиты,
предохранитель у нас не сгорел, значит что-то должно сгореть. Я так думаю, что вот эти резисторы, вот они, 6 штук, они либо все, либо частично будут сгоревшие. То есть мы их также прозваниваем сразу омметром, цешкой сразу прозванивать будем, так как они сопротивления эти омические, у нас стрелка вообще не дергается. То есть когда вот она не дергается, тут уже так все ясно. Если бы вот она хоть чуть-чуть показала, мы бы воспользовались мультиметром, чтобы точно убедиться конкретное сопротивление. Сейчас же вообще у нас ничего не показывает, поэтому все 6 резисторов сгоревшие. Так, еще что. Вот он конденсатор. Значит, он имеет напряжение 400 вольт и 6,8 микрофарада емкость. Вот такой вот конденсатор. Значит, у него вот на плюсовом выводе вот видно, вышел электролит. То есть его обязательно надо под замену, даже можно не мерить. Ну, в принципе, давайте померяем. То есть мы даже можем вот цешкой это попробовать. То есть у нас стрелка сейчас должна дернуться. Как видим, она вообще не дергается. То есть либо он вообще мертв, либо емкость потерял настолько, что... Давайте мы сейчас тогда воспользуемся. Так, пускай. Так, ну вот мы на 20 микрофарад поставим. Вот так вот. Так, ну и посмотрим. Вообще нет ничего. Так, ну вот 200 нанофарад я поставил, вот он практически ничего нету. 1 нанофарад у него емкость осталась. То есть высох конденсатор. Кстати, это может быть причиной выхода из строя силовых транзисторов, ну и соответственно всего остального. Во всяком случае, в импульсной технике фильтрующий конденсатор, который стоит после моста вот этого, он играет очень большую роль. В данном случае конденсатор полностью сухой, его под замену обязательно. Поэтому как бы вот мы определились, что у нас неисправно. То есть конденсатор обязательно, транзистор обязательно и резисторы. Вот эти 6 резисторов нам надо заменить. То есть визуально видно точку только вот на этом резисторе, на одном. Значит, что еще хочу сказать, схема вот эта вот, она практически полностью совпадает, то есть именно вот, ну, сама схема, то, что мы ее с этим балластником, вот эта схема полностью совпадает. Она от какого-то Philips, то есть лампочка 23 Вт, но единственное, здесь возможно только номиналы вот эти вот могут не совпадать, хотя транзисторы такие же стоят. Чтобы нам убедиться, какие здесь стояли резисторы, так как у нас видим, что цветная маркировка, то есть раньше на советских там прям написано было, сейчас же только цветная маркировка, нам нужно будет воспользоваться программой либо на компьютере, либо вот в телефоне, скажем. Допустим, вот есть цветная кодировка резисторов. То есть такая программа, вот она так называется. Это не реклама, то есть можно ее и другую скачать в интернете. Просто у нее такая стоит. То есть мы вот можем выбрать, там, скажем, ну, что нам нужно, то мы можем выбрать. И у нас получится тот номинал, который нам нужен, в общем. То есть мы смотрим на сгоревший резистор и подбираем по цветам. Если, конечно, он весь не сгорел. То есть в данном случае вот один у нас резистор R8. То есть на схеме R8 у нас обозначается 44 Ома. Вот он, 44 Ома. Здесь один сгоревший, одно колечко. Ну, здесь видно, в принципе. Вот на другом плече резистор это целый. Можем, значит, подобрать, выставить, какие нам надо параметры. Вот у нас получается 68 Ом, хотя на схеме 44 Ома. То есть они как бы незначительно отличаются.
Ну и, соответственно, так можно узнать сопротивление, подобрать там либо советских, либо все-таки с таких же, скажем так. То есть нам придется воспользоваться типа такого приложения. Значит так, что еще касается... Так, где будем мы брать запчасти? В нашей деревне, как говорится, такого нету. Поэтому я буду использовать вот такие вот балластники. То есть у меня их тут несколько штук есть. То есть вот такие вот будем использовать. С этого я уже выпаивал. Вот такой вот есть балластник. Там под столом у меня штук 5 валяется. Значит, вот здесь вот есть они вот, скажем, вот это вот такая плата. Здесь вот SMD резисторы стоят. То есть вот эти вот можно и отсюда выпаивать их будет. Ну и вот отсюда можно подобрать эти же резисторы. Конденсаторы, сейчас, кстати, транзисторы я проверю, не знаю, целые они, не целые. Электролит также посмотрю. Ну, также можно попытаться извлечь вот из такой сберегающей лампы. У кого есть, валяются, если они. То здесь, в принципе, то же самое будет. Тот же самый принцип. То есть все это будет совпадать. Так что осталось найти запчасти, если новых нету, и паять. Так что давайте займемся ремонтом. Так, значит, что было заменено? Вот, собственно, электролит заменил. Значит, стоял 6,8. Я поставил с этого балластника на 22 микрофарада, 350 вольт. Ну, тут в реале 23 микрофарада. Так, значит, транзисторы. Транзисторы, значит, стояли 13003. Так, я поставил 13007. Тоже вот с этого балластника выпаял. То есть получились вот такие вот транзисторы. Они чуть больше, они на 8 ампер у них ток коллектора. Напряжение также 400 вольт, или 600 они вольт. То есть поток они чуть больше. Значит, резисторы. Вот они 6 резисторов. Значит, 4 резистора я выпаял с этого балластника в обвязке, которые стояли на транзисторах. То есть вот на этих транзисторах вот они стояли в обвязке. И 2 я подобрал еще по 68 Ом, которые здесь что-то я на этой плате не нашел. То ли я их уже выпаял. В общем, здесь нет. Хотел отсюда выпаять, но здесь SMD, они неудобно. И без ножек, в общем, не стал я. Значит, кому интересно, значит, какие номиналы. То есть вот эти вот сгоревшие транзисторы, эти резисторы. Я их программой, значит, пробил. У меня, значит, получились вот такие вот эти номиналы. Так, сейчас. Так, вот такие вот, значит, получились номиналы. R8, R7, 68 Ом, R5, R6, 2,2 Ома, R3, R4, 15 Ом. Это, значит, которые стояли в родной, который плату мы, который балластник мы ремонтируем, вот эти вот резисторы, вот с такими номиналами, значит. Единственное, вот по этой схеме, здесь вот они резисторы, они совпадают. Ну, вернее, номинал здесь не совпадает, здесь перепутаны, получается, у нас R5, R6, здесь R4, R3, вот они по Ому стоят, а у нас они 2,2 Ома, то есть местами, и перепутаны так, сейчас R8, R7, R8, R7 совпадают и перепутаны, значит, R3, R4 местами, то есть R3, R4 вместо R5, R6. Именно вот в обозначении перепутано. А так вот эта схема, она практически полностью совпадает с той, с которой вот с платой с нашей. Значит, все я заменил, вроде дорожек соплей нету. Теперь давайте попробуем включить. Посмотрим, что у нас получилось. Единственное, что я в таких случаях обычно делаю, когда с сетевыми такими делами, я вот подключаю лампочку
последовательно. То есть последовательно вот в этот шнур, который мы будем в розетку вставлять, мы подключим вот эту лампочку. Она здесь у меня на 100 Вт. При ремонте телевизоров там побольше надо, 150 Вт где-то ставить. Ну, здесь 100 Вт хватит, даже наверное много будет. Так, значит, подключаем лампочку последовательно и нашу лампу 20-ваттную тоже мы внедряем сюда. Так вот что ли. Наша лампа. Ну и пробуем включать. Вот и лампа наша засветилась. Горит ярко, очень нормально. Единственное, можно сейчас прогон поставить, немножко подождать, транзисторы посмотреть, греются или не греются. И обязательно не забываем из розетки выдернуть, прежде чем проверять. Я думаю, должно быть все нормально. Остается нам собрать данную лампу в корпус, обратно все запихать. Так, давайте выключим. И, собственно, вот они, транзисторы, они холодные. То есть сейчас запас по мощности у нас есть. Будет все нормально. Но я думаю, что все-таки главная причина выхода из строя данной лампы, это вот именно потеря емкости вот этого конденсатора, который в фильтре стоит. То есть после него и как бы должна постоянка идти. А у нас пульсирующий ток шел. Не переменка, но пульсирующий. То есть диоды выпрямили, конденсатор должен был сгладить, а он, так как вот этот родной конденсатор, он потерял емкость полностью. Шла переменка, не переменка, а пульсирующий ток, и, соответственно, транзисторы, видимо, перегревались, и все это дело накрылось. То есть горели транзисторы и за собой потянули всю обвязку, 6 резисторов, которые стоят по базам, по коллекторам, по эмиттерам. Так, ну вот, наверное, все. Давайте соберем все это в корпус. Так, ну вот собрал я лампу, все работает. Значит, пришлось все-таки вот эти места все-таки пришлось подклеить, потому что вот эти вот язычки, защелки, они толком не держат. То есть китайцы тоже не зря клеют. Что это, вот она просто вот в этом месте только держит, а вот эта часть она болтается. Пришлось немножко вот здесь вот капельку клея сюда подклеить. И, собственно, держится нормально. Вот так вот. Такой ремонт у нас довольно-таки быстро произошел. Значит, сам процесс пайки я не стал снимать, чтобы, я думаю, это никому не интересно, как я тут выпаиваю эти транзисторы, резисторы. Думаю, и так все ясно. То есть я постарался, значит, рассказать, как именно находить неисправность. Ну и, собственно, нам вот при помощи донора, такой вот балластника, мы починили такую лампу, навигатор NEL B2, 21 Вт, 90 сантиметров, значит, длина, все лампы почти метровые. В общем, кому понравилось видео, ставим лайки, не забываем подписываться. До новых встреч. Пока-пока.